Вот он сам ёнг. Сразу извиняюсь, камера плохая. Так, предыстория. Турбо.ру, Север, в Зеленограде. После последнего моего обращения в сентябре опять приговорили форсунки. Вот, то есть как они приговорили? Отключали, соответственно, клеммы от форсунок, а звук пропадал. Вот. Поменять форсунки местами они отказались. Не знаю по какой причине. Вот, по итогу была приговорена третья форсунка третьего цилиндра. В итоге они отвезли форсунки, снова все сняли, отвезли на проливку, на диагностику. Куда-то там в Химки возили, не знаю, какая контора. В итоге третью форсунку они полностью сделали. На двух других форсунках, по-моему, вторая и пятая, поменяли распылители. Вот. То есть стук, как он остался, так он и есть. То есть стук никуда не делся. На что мне в Турбо.ру Север в Зеленограде заявляют, что якобы звук был больше был. Ну, хорошо, больше, но он не ушел, звук. Ну, в общем, вот такая вот ситуация. Двигатели скрывать они не стали. Вот. Ну и как бы все, машину отдали со стуком. Денег за ремонт форсунок, соответственно, они взяли. Кстати, старые два заказ-снаряда я все-таки из них выбил. Но, соответственно, никаких чеков кассовых на них нету. Вот, сейчас я даже, может быть, покажу эти два заказ-снаряда. Так. Это вот второй заказ-снаряд, когда у меня провернуло вкладыши. То есть видите, чеков нету кассовых. А вот это, соответственно, первый заказ-снаряд на 127 тысяч. То есть ремонт двигателя. Вот, смотрите, опять чеков нету. А там сумма. Сейчас. Так, а тут сумма. Где она тут? Во. 130 тысяч. А, не, вот, не, извиняюсь. Вот она, 125 тысяч. Плюс 13 тысяч тут что-то. Ну, это какие-то. Ремонт генератора, там 50. Причем генератор они восстановили, но он перестал работать. И генератор я делал за свои деньги, восстанавливал. То есть еще отдал 7 тысяч. Ну, это Турбо.ру, нормально все. Кстати, масло, как отсюда течет, как в первый раз я им сказал, что течь, так она и течет. В общем, такой вот сервис.